Вона письменниця, журналіст, драматург та театральний критик. А ще одна з найбільш загадкових та красивих українок Лада Лузіна називає себе відьмою, захоплюється містикою та знається на обрядах і ритуалах. До студії сніданку письменниця завітала, аби розповісти про ворожіння напередодні водохреща. И у нас в гостях Лада Лузина Доброе утро. Доброе утро. Ладно, сегодня сочельник ä, Крещенский. Mm -hmm. Завтра ä, праздник Крещения. Вот сегодня будут, будут гадать. Ваши гадания вот на, с 18 на 19 они когда-то сбывались? Mm -hmm. Ну, сбывались и неоднократно. И тут я хочу сказать, чтобы все знали, что сегодня для гаданий лучший день в году. То есть очень много разных дней как бы для гаданий. Есть гадают на разные mm -hmm. вопросы. Сегодня можно гадать на все, что угодно. И вот сегодня самый-самый-самый день, главный день года, чтобы задать себе какие-то вопросы. И вот э, на уровне примеров, то есть сегодня тоже можно выбегать после 12.00 и спрашивать имя первого встречного мужчины, как его будут звать, так будут звать суженого. Я выбегала дважды в жизни, дважды мне ответили одно и то же имя Игорь. Ну, в общем, как бы в свидетельстве о браке у меня тоже как бы имя мужа в итоге оказалось Игорь. И вот еще такой яркий пример, который я запомнила, когда вот э, Наташа Могилевская, мы с ней гадаем каждый год на крещение, трижды в разных гаданиях выпала слава, а в этом году у нее у были танцы со звездами. Ну вот слава, mm -hmm. слава, слава, в тот момент ей лезла просто вот как бы во всех вариантах, она вот ничего другого и не вытаскивала. То есть, ну, очень важно, наверное, правильно это делать, чтобы эти гадания сбывались. Да, и сразу скажу несколько правил, которые обязательно нужно соблюдать. Первое, никаких мужчин. Да, это обязательно должны быть девичий коллектив или человек сам должен находиться, сама девушка. Второе, никаких лишних предметов на столе. Ну, только угу. те, которые нужны для гадания. И третье, самое главное, если ты собираешь компанию, ни в коем случае не звать э, заклятых подруг, которые там вроде бы вы все дружите, а на самом деле они тебе хорошего не желают и будут радоваться, если у тебя в жизни ничего не получится. Потому что они тогда эту свою негативную энергию обязательно в твои гадания принесут. Вот ну, эти пригадания непременно. Ну а вот, э, вот те способы гадать, там на Андрея, когда гадают только на Сужиного. Да, да вот на Андрея. Андрей это в Украине мужской день, поэтому гадали только на мужчин, только на Суженого. На вот. Катерину гадали, например, только на брак и мужчины, а, и женщины. на праздник Катерины то только на брак даже. Да. Угу. То есть ну, а вот, вот эти сейчас можно гадать обо всем. Ну, вот эти методы, угу. которые там на Андрея, на Катерину, их можно применять да. сегодня вечером. Да, можно применять сегодня абсолютно любые предметы. И, вот, и вообще, если смотреть, как гадали наши они они буквально брали все, что под рукою. Там, дрова в дом занесли, на дровах погадали. Солома uh -huh. есть в доме, солому жечь, на соломе погадали. И мы не будем уходить от них далеко. Я предлагаю начать а, попрактиковаться. Uh -huh. Потому что вот одно из самых простых и, кстати, самых действенных гаданий вот по а, опросам, чаще всего оно сбывалось, я знаю, очень много мужчин, как бы, очень много женщин, которые таким образом вытаскивали имя суженого. Надо взять перчатку. Ну, тебе надо взять свою перчатку, uh -huh. которую носила на руке, положить, но под подушку uh -huh. а утром проснувшись первым делом вот вы э, вытащите туда бумажку на бумажке естественно предварительно написать все имена потенциальных женихов uh -huh. мужчин которые тебя окружают вот с кем у тебя что-то будет вот я тут поспрашивала кто тебя окружает здесь давай попрактикуемся так нужно вытащить одну одну конечно замужем но это так боже мой ну кто там это это написано Руслан Неожиданно. Ну, не то чтобы неожиданно. Вот, Посмотрим, как будет, но можешь ночью повторить. А для тех, кто, для тех, у кого вопрос суженного не стоит главным, можно положить бумажки с там карьера, путешествия, ну вот все, что угодно. Вот и тем же способом это повторить. А у нас есть еще одно замечательное гадание. Только надо убрать чашки, чтобы, чтобы с нашим прекрасным кофе, чтобы соблюсти правило номер два, никаких лишних предметов, лишних предметов. на столе, и бумажечка mm -hmm. даже лишняя. Вот мы сейчас завязываем тебе глаза. О, так завязываем. Вот, Есть. ты настраиваешься, я быстро меняю mm -hmm. предметы местами. Заодно рассказываю людям, что компас означает перемену судьбы зеркало, любовь к себе, ножницы острые ощущения, кольцо-брак, ну, видимо, в нашем случае новый, ручка-работа, шарик-беременность, ну и расческа мужчину, а моя книжка «Мистические события в жизни». Ну, давай. Острые, Острые ощущения, ощущения в жизни. Прекрасно. Их мне и не хватает. Вот. Ну вот, кстати, вот я, когда я тоже с девочками собиралась, гадалась, гадала, но мне никогда она не сбывалась. И вот, кстати, мы спросили у наших зрителей, телезрительность сбывались ли у них гадания. Вот и, а, сейчас... бабушка, вот и сейчас... Вот и сейчас давайте посмотрим, что нам ответили наши телезрители. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. 30-річна Тетяна з Київщини зізналася. Ворожила лише один раз, і ворожіння здійснилося. Коли додому придбала нове ліжко і перед сном подумки попросила або на новому місці їй наснився наречений, чоловік такий привидився. Через півроку ми одружилися і разом вже 12 років. Все таки чудо якесь є. У ворожіння не дуже вірю. Просто дякую Богу за чоловіка і діточок. Пише Оксана Осауленко з Харкова. Ще студенткою вона нагадала, що вийде заміж через рік, і спочатку народить донечку, а потім синочка. Так і сталося. А пані Ольга з Черкас пригадує. У 86-му році у місті Прип'ять працювала Лілія Гуль, яка нагадала мені швидке заміжа на чоловікові, який зв'язаний з паперами, але я навіть ні з ким не зустрічалася. А через кілька місяців пані Ольга вийшла заміж, і цього року святкує ювілей. Ох, еле вмешался в вашу ритуальные посиделки. А, ладно, так и что, еще и на книжке можно гадать? Да, кстати, на книжке одно из самых известных и старинных гаданий. И вот в процессе многолетней гадания я выяснила, что мои киевские ведьмы прекрасно подходят для гаданий. Очень многое сбывается. Вот даже я сама сегодня собираюсь себе на своих же ведьмах погадать. Давай на тебе практикуемся. Как... Окей, вопрос: когда я похудею? Ох, какой интересный вопрос. Строка и страница. 77. 77 да, страница, да. строка. А, первая, сверху. Что? Э, значит так, отвечу тебе, вначале переведу. Скорее, скорее. Не скоро. Спасибо. Вот... Маша посмотрела на нее так, будто та внезапно сунула руку ей под юбку с целью жестокого и насилования. Спасибо. Моя природа противится этому. Я думаю, что ты достаточно гармоничен своей. Спасибо большое. С з нами была Лада Ладалузина. Вже знаете, як гадати. Ну, а одразу після сніданку дивиться реалітішоу шоу і жінку, а мы з вами зустрінемося вже завтра о почали! До зустрічі!